Сорт вибрант. Вот груночки какие этого сорта. Ягодка очень плотная. Цветение было очень обильное. Все цветоносы стояли вверху куста над листьями. И ягоды тоже сначала стояли вот так. Все некоторые и сейчас вот видно стоят вверху. Но когда ягоды начали наливаться, тяжелеть и гроны поопускались вниз. Но когда снимаем первую и вторую ягоду, громки опять поднимаются и стоят вверху над кустами. Очень красиво. Прошу прощения за такой не очень красивый вид грядки. Есть немножко у нас здесь бурьянчик, в особенности хвощ. Этот сорт в этом году очень такое испытание перенес, тяжелое. Вода стояла под самый листок. Вот такой уровень был воды во время цветения и когда наливалась ягодка вот у нас здесь даже прокопанная канавка но она не помогала вода шла прямо рекой по этой грядке и мы не смогли ни сторт новиночек уже ягодки первые снимались вот большая уже снята смотрим вот это вот какой будет вес 55 грамм 50 50 грамм ягодка также 50 грамм ягодка красивая шикарная ягода покрупнее это 60 грамм вот ну, цветоносы первые ягоды уже сняты и еще цветение идет то есть плодоношение растянутое будет